сегодня с вами выполним упражнение для головного мозга, чтобы хорошо работали левое и правое полушарие. Нужно его их развивать. Поставили локоточки. Первое упражнение – колечко. Соединяем. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Положите. два 3. Якорь. Молодцы. Положили руки на стол. Упражнение ⁇ ладушка, кулак, ребро ⁇ Ладушка, кулак, ребро ⁇ Ладушка. Кулак, ребро. Второй руку. Ладошка, кулак, ребро. Ладошка, кулак, ребро. Двумя руками. Ладошка, кулак, ребро. Ладошка, кулак, ребро. Ладошка, кулак, ребро. Молодцы. Следующее упражнение. Веселая. Лезгинка. Приготовили один кулачок сжатый. И острая рука упирается в кулачок. Меняем быстрое положение. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Меняем положение. Раз, два. Можно смотреть на свой кулачок. Раз, еще, еще. Молодцы, молодцы, молодцы. Так. Упирается рука в один кулачок остров, другой. В один, другой. В один, другой в один другой кулачок. Молодцы! Опустили руку. Теперь левой рукой за носик, правой рукой противоположное ухо. Меняем положение руки. Второй рукой за носик, другой рукой то, что держало ухо, за другую, другое ухо. Меняем положение носик, ухо, носик, Ухо, молодец, Ярослав. Полина, противоположная Оля, молодец, носик. Ухо, противоположное. Крест-накрест. Чтобы крест-накрест были руки. Крест-накрест. Молодцы. Крест-накрест. Руки. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Хорошо, положите. Следующее упражнение. Зеркальное рисование. Давайте сделаем вот так. Руки соединим, как будто мы взяли карандаши и рисуем две восьмерки одновременно в лежачем состоянии. Раз, два, три, четыре спираль. Раз, два, три, четыре. Одновременно раз, два, три, четыре. Раз, два. Три, четыре. Дианочка, посмотри на меня еще раз. Вместе. Раз. Соединяйте. Восьмерку рисуем. Два. Она зеркально отражается. Раз. Два. Посмотри на доску, как восьмерочка идет. Раз. Два. Раз. Два. Молодцы. Встанем. Упражнение противоположно. Одна рука гладит животик в одну сторону. Вторая рука гладит головку в обратную сторону. Раз, два, три, четыре. Молодцы. Раз, Андрюша, молодец. Три, четыре. Раз, два, три, четыре. Поменяли руку. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Теперь восьмерочку нарисовали стоя. Взяли, как будто мы карандаши взяли. И рисуем лежачую восьмерку. Раз, два, три три, четыре, одновременно лежачую восьмерку. Раз, два, три, четыре. Алина, раз, два, Даша, три, четыре. Молодцы, Егор. Егор, старайся. Одновременно. Молодцы. У кого получилось? Молодцы. Похлопали друг другу. Так, кто скажет, для чего это все упражнения? Для, для Развитие левого и правого с полушария.